Эдди. Почему так? Потому что Эдди прислан маслом. Это пугало воронье. Да, и он теперь жених. Ну, а я сейчас отправлюсь. Неужто же ты хочешь стать посмешищем для всех? Лучше дай благословение, чтоб я счастье попытал. Хочешь? Вздуть тебя хочу я. Дай им вздую. Погоди. Даром, что большой дерзкий масло. На самом деле? Ой. Так прощай. Послушай. Потерпи, я не ловко. Послушай, Пэр. Ох, пугало воронье. Пойдем!
так они сыщутся получше. Мне не досуг. Так ты? В такую рань, да ты рехнулась, что ли? Куда ж они девались все? Ищи! Платочек, вот. Ищи! Не надо. О, один платок. С тобой есть? Найдется. А, так и жжет. Так что же? Сольвик, хорошо, что ты пришла. Держись же, закружу тебя я так. Пусти меня. Зачем? Какой ты дикий. Олень дичает тоже по весне. Пойдем, шапал лакизнуть. Я не смею. А почему? Ты выпил. Хоть ты бы пособил мне с нею сладить. С невестой? Где ж она? Да в клетке все. Да ну тебя. Ну право же, попробуй. Нет, уж обойдешься без меня. Так Ингрид в клете. Ну, решайся, что ли. Стыдишься, что одет я как бродяга. Ты на бродягу не похож, неправда. Уж ладно, ладно, я к тому же выпью. Назло тебе. Обидела меня ты. Пойдем же, Сольвик. И хотела бы, да не смею. Оставь меня в покое. Оставить? Нет. Я троллем обернусь и в полночь подойду к твоей постели. Услышишь, кто-то возится, сопит. На кошку не подумай, это я. Я выпью кровь твою, сожру с костями твою сестренку. Я вампир, пойдем же, Сольвик. Каким ты безобразным был сейчас. Я дам была, лишь по быку. Идем.
наши дружки? Штанишках.
струны копытом корова дерет. Да уж, с природой людскою сладишь не скоро. Живуча она. Что ты еще затеваешь? Левый твой глаз я чуть-чуть посковырю. В кольца и в грим будешь видеть. Но уж зато все красивым найдешь. Прав же глаз твой я вынул. Пьяный лихнулся ты. Сам по сути от каких неудобств этим тебя я избавлю. Вспомни, глаза суть источники слез. Горький и ядкий, как щелочь. Ну а когда опять мне скажи, буду по-прежнему видеть. Ты никогда. Да, покорный слуга. Что тебе нужно за дверью? Я тихо хочу. Погоди-ка, открыть сводно для всех, но не выдать. Что же ты всего задержишь меня? Светлинист мальчиша, знаешь ты, кто я? Верзнул соблазнить, ты мою тщель. Не попадусь я на этот крючок. Голову не видит, милый мой бэк, так станешь счастливым отцом. Давайте мне выйти, мне нужно. Детки, хватите. Знайте, не принц я, ничтожный бедняк, как не верти, как не щупай.